Це програма про політику на телеканалі Еспресо і я Сергій Щербина. Сьогодні ми будемо говорити про реформу у міністерстві внутрішніх справ. І сьогодні в нашій студії голова національної поліції України Хатія Даканаїдзе. Добрий вечір, госпожа Данаїдзе. І для початку я би хотів, щоб ми показали невеличку біографічну довідку про начальника поліції. Давайте подивимось. Тія Деконаїдзе, голова національної поліції України, народилася 20 січня 1977 року у столиці Грузії Тбілісі. Закінчила Тбіліський державний університет зі ступенем у галузі міжнародних відносин. Отримала подальше навчання під егідою центральноєвропейського університету і корпорації. Ренд з 1999 року працювала в різних державних установах Грузії. З липня по жовтень 2012 року очолювала Міністерство освіти і науки Грузії. Була першим ректором Академії поліції Міністерства внутрішніх справ та директором національного центру експертизи. Після зміни уряду і приходу команди бідзінні Іваннішвілі перейшла на викладацьку роботу, а згодом переїхала до України. Працювала радником міністра МВС Арсена Авакова 5 листопада 2015 року. Була призначена керівником національної поліції України. Госпожа за сегодня 100 дней вашего пребывания в должности, если я не ошибаюсь. Не могли бы вы рассказать, что удалось сделать за это время, а что еще не успели и что планируете? Спасибо большое, что вы меня пригласили в свою студию. Замечательная студия. Я, Спасибо, очень, рада, я очень рада, что у меня есть возможность представлять Национальную полицию Украины и обговаривать все новости или проблемы или ошибки или все, что касается полиции Украины. Да? А, давайте скажем так, что самое главное, что... Нам удалось уже найти какую-то точку отчета и уже идти вперед, потому что эта точка отчета уже есть. И я думаю, что постепенно мы будем идти к нашему основному целю. Что такая наша основная цель? Это установить не только реформировать, но установить национальную полицию Украины как государственный институт, который важен для страны, потому что полиция это является таким хребтом внутренней безопасности страны. И полицейский представляет форму, полицейский представляет лицо государства. Так что я думаю, что вот создать такой Символ честного и профессионального, профессионального полицейского создать вот символ такой государственности, как Национальная полиция Украины, то это самая важная цель. Что нам удалось? А, ну, информации очень много. Вы, наверное, знаете, что мы закончили переаттестацию города Киева и областей. И вчера мы уже как бы представили анонс первых цифр, которые у нас есть. А еще в среду у нас утром будет уже брифинг широкий такой брифинг, где мы будем обговаривать все детали переаттестации Киева и Киевской области. Вы, наверное, уже информированы, что 80% керевников основных в Киеве и области, где-то 70%, они просто не прошли переаттестацию. Где-то от около 15% там в Киеве, 19 областей. Так что думаю, что это большое достижение, когда мы создали национальную платформу аттестации. аттестации. Да, меня критикуют насчет аттестации. Да, говорят, что кто-то выгоняет профессиональных кадров и так далее, и так далее. Но самое главное то, что впервые в истории Украины человек, сотрудник, который представляет правоохранительную систему, самую первую, потому что полиция это и есть первая правоохранительная система, как бы он или она, они проходят какие-то этапы очистки, да, и самое главное то, что запрос общества это есть очищение, запрос общества это есть создание профессиональной структуры, чистой структуры, которая не занимается крышеванием, не занимается какими-то экономическими махинациями, не занимается как бы, непрофессиональными действиями, которые ну, у нас есть такой опыт, а просто занимается правопорядком. Потому что безопасность – это первое, что волнует человека. Я уверена, что, конечно, это не работа трех месяцев или даже не полтора года, потому что это огромный труд. Но я уверена, что в течение там, нескольких лет у Украины будет достойная современная национальная полиция, которая ну, ориентирована на общество. Полиция уже создана, патрульная полиция создана во многих городах Украины. Это был такой первый проект, когда она запускалась. Есть ли у вас какие-то цифры по уличной преступности? Как вот отразилось на уровне уличной преступности введение патрульной полиции? Вы знаете, это, конечно, да, потому что патрульная полиция, к сожалению, пока не действует во всех областных центрах Украины, но, к счастью, она где-то до конца июня уже будет будет задействована уже во многих областных центрах, почти во всех. Это 29 городов крупных городов Украины. И то, что мы увидели, увидели то, что в всех городах, где задействована патрульная полиция уличная преступность уменьшается, потому что, потому что, вы знаете, там мобильность патрульной полиции, мигалки у которых вот на машинах, и все это активность патрульной полиции показывает то, что полиция, кроме того, что реагирует на вызовы, и, конечно, они реагируют на вызовы, они задействованы профилактической работу, потому что это и есть превенция. Возвращаясь к переаттестации. Очень много шума вокруг этой переаттестации, и, насколько я понимаю, сейчас она проводится в Киеве закончилась киевской области мы начали хмельницкую область луцк Волынь, волынскую область и в и будем еще идти вперед. Это Одесса и Николаев очень скоро. И где-то в конце июля мы закончим почти. То есть в конце июля по всей стране да. произойдет переотестация. Это огромная работа. Да, да, да. Это огромная работа, чтобы вы понимали. Это первый этап это тестирование. Вы знаете, что они проходят несколько тестов. И второй этап это уже собеседование. Я очень рада, что нам удалось привлечь общественников и тех людей, которые очень много лет занимаются правозащитными, правозащитными такими, защитными такими действиями, потому что это важно, чтобы общественность тоже была вовлечен, был вовлечен в вот таком процессе, в огромном национальном процессе в направлении переаттестации. Это важно, опять повторяю, что очистка правоохранительной системы не только национальной полиции, это запрос общества. И мы должны обязательно быть сориентированы на запрос общества. Как, по вашим оценкам, когда переаттестация закончится по всей стране, хотя бы ориентировочно? То есть когда уже органы милиции, бывшей милиции, нынешней полиции, уже перейдут в новый формат полностью? Ну и переаттестация полностью ä, по графику до Сокончится где-то конец июля. Ну, у нас такие расчеты. Потому что, к счастью, у нас огромная страна. И сотрудников где-то около 115 тысяч сотрудников. Ну, я ответственна за 115 тысяч сотрудников. да, а, Так что где-то в конец июля, я думаю, что мы закончим. А, может быть, там будут последние там доработки, переаттестации. Но потом, но основной... будет апелляция. апелляция. уже идет. Вы уже знаете, идет. параллельно идет процесс. Человек после переаттестации, если какой-то результат... Не позитивный, не позитивный, у человека есть право, конечно, идти уже на апелляцию. Это, это его право. И кроме аттестационных комиссий мы создали апелляционные комиссии, так что это идет параллельно. Так что область Киев и область Киевская область уже закончили переаттестацию и апелляцию. Процесс апелляции сейчас идут параллельно, вот я вам сказала, в тех mm -hmm. областях, куда уже мы запустили процесс. Так что аттестация, апелляция это параллельно. В результате переаттестации в Киеве вы говорите, в ее области, 15-19% покинули... Это рядовой состав. Рядового состава покинули занимаемые должности, угу. покинули работу в полиции. Много ли людей вообще отказалось проходить переаттестацию по Немного. Вашим сейчас у меня точно статистики нет, но немного. Немного. То есть в основном люди хотят это делать. Да, конечно. Ситуация с уволенными милиционерами. Вот мы видели те протесты, которые были под зданием МВД несколько месяцев назад. Как вы думаете, велики ли сейчас социальные риски и делается ли что-то для того, чтобы их нивелировать среди уволенных милиционеров? есть ли с их стороны какие-то дальнейшие движения в протестном плане? Вы знаете, оценивать социологические социальные риски, конечно, это не моя работа, потому что я глава национальной полиции и я принимаю решения. И решение по увольнению, конечно, принимает аттестационная комиссия, которая считает, что человек недостаточно профессиональным или недостаточно может трансформироваться и стать новым полицейским и недостаточно, как бы, честно, Давайте так скажем, честно. Mm -hmm. скажем. Откровенно Мы говоря, отк... да. Откровенно, да, откровенно, вот это так, так что социальные риски не я должна оценивать, для этого существуют другие службы. Но а, еще... Я не могу их тоже, как бы, после того, как они оставили ряды полиции, тоже водить за руку. Да, это невозможно. Не Самое главное то, что вопросы в отношении этих людей, отношение системы, которая была по ну, 25 лет мы строили такую систему. Ну, как мы, строилась такая система, и доверие вот правоохранительным органам, к сожалению, не такой, не такой уровень доверия, как бы нам хотелось. Так что, так что опять повторяю, что очищение это есть запрос общества. Так что я не думаю, что есть риски, но опять-таки же это запрос, и мы должны идти по запросу общества. По вашему мнению, какой этап переаттестации, их несколько, самый сложный для сотрудников? Это личное собеседование или это полиграф или что это? Вы знаете, я не знаю. Наверное, все, все этапы как бы они волнуются на всех этапах, потому что а, они понимают, что есть какой-то процесс, который ну, процесс, который не является профанацией, да? Это процесс реальный, где задействованы и наши сотрудники, уже аттестованные представители национальной полиции и сотрудники и представители гражданского общества. А если какой-то процесс более сложный или ну я бы не сказала наверное все все процессы и все этапы как бы важны и наверное все уже сотрудники уже осознанно идут вот э, на переаттестацию для того чтобы доказать и показать что они готовы трансформироваться как вы считаете вот процент от сева среди руководящего состава как в киеве там 70 80 процентов и среди рядового 15 19 такой же будет сохраняться по всей стране думаю да то есть думаю, вы считаете, да. что руководящий состав фактически там Думаю, да, уйдет. потому что больше вопросов к руководящему составу. Думаю, да. А какие были, были какие-то самые популярные основания, там популярные в кавычках, да, для непрохождения переаттестации руководящим составом? Что именно аттестационная комиссии заставляла их отсеять? Вы знаете, аттестационная комиссия абсолютно действует независимо. Я не влияю на аттестационные аттестационные комиссии. Не, да, не, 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 являю. Конечно, у меня статистика есть, когда мы заканчиваем, но я, я не, не влияю на процессы, это важно, чтобы ни глава национальной полиции, ни один сотрудник национальной полиции не влияло как бы на процесс аттестации и апелляции, потому что это процесс независимый. Ну, я не знаю, может быть, были какие-то кейсы, какие-то важные вопросы, на которые сотрудники и бывшие сотрудники не отвечали. Но э, хочу сказать и подчеркнуть, что самое главное, что вот среди вот э, в течение процесса вот этого можно сказать, хорошего процесса очищения, мы выявили очень хороших профессионалов, которые очень много лет работают в милиции, сейчас уже в полиции, они профессионалы честные, они реально хотят трансформироваться как настоящих честных полицейских. Это важно. Потому что когда мы говорим только: ну, я понимаю, что это как бы скандал такой, но когда мы говорим только не очищение, но говорим то, что у аттестационных комиссий там есть право тоже поставить оценку сотрудника и повесить, например, должность. И так что это тоже важно. Мы выявляем две стороны. да? Это первое, это Негатив, люди, которые, да, люди, которые должны быть э, повеш, как бы должны пойти вперед, и профессионалы честные. И вторая сторона, это люди, которые просто не, они просто не заслуживают, чтобы они работали. На по результатам лице. аттестации, насколько я вас понимаю, некоторых сотрудников даже будут продвигать по службе. Обязательно. Обязательно. Такой список уже будет, когда процесс уже будет закончиться, окончательно обязательно. Смотрите, очень много было разговоров по поводу органов следствия бывшей милиции и нынешней полиции о неунормированности законодательства в каком-то смысле, когда в уголовно-процессуальном кодексе отсутствует понятие национальной полиции, что якобы давало основания остановить следствие по органам МВД. Эти шероховатости устранены или Да, все бюрократические моменты, которые у нас были по поводу закона знаменитого нашего закона 325, уже все понимают, все знают. Все моменты почти уже решены, мы решили все проблемы абсолютно. Вы знаете, что переходной период всегда очень трудный и сложный, и, наверное, и процесс, где ошибок очень много, и проблем самое главное очень много. Да? Так что эти вопросы уже упразднены. Я не говорю, что все сложно я не говорю, что все э, замечательно, но самое главное, что мы видим, э, куда двигаться, и мы видим, какая наша цель. Например, э, вы абсолютно хорошо вспомнили про следователя, потому что да, в этом направлении тоже у нас есть проблемы. Например, эта проблема, когда следователь по по получает там 4100 до да, среднего уровня или как бы низкого или среднего. Ну, обычный, который, да, это, это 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 очень важно, чтобы мы понимали, потому что когда мы говорим о стандартах, высоких стандартах полицейского, мы должны понимать, что мы должны обеспечивать как государство и зарплатами, и оборудованием, и машинами, и бензином, потому что если этого не будет, вот этих составляющих не будет, конечно, вот минимальная коррупция, которая существует и есть большая, там, большая коррупция, но есть как бы такая минимальная коррупция, когда полицейский просто или милиционер и полицейский то, что просто должен пойти и как бы попросить у кого-то и бензин, и бумагу и так далее, и так далее. Мы должны бороться и с минимальной коррупцией, и с большой коррупцией, но самое главное, чтобы полицейский почувствовал, что за, ними, за, за, за ним стоит государство, что мы его обеспечиваем зарплатами, обеспечиваем оборудованием, машинами и так далее. Еще есть второй вопрос по следствию. Вы, наверное, информированы, мы неоднократно уже сказали, что э, есть ряд законодательных... Э... Изменения, которые мы реально хотим протолкнуть через Верховную Раду, это первое, чтобы э, у следователей э, разгрузить немножко следователей, чтобы было понятие как бы мелких проступков и тяжелых проступков, чтобы они просто расследовали дела э, тяжелые такие. А, а участковых, когда уже пройдет, например, участковые инспектора, чтобы участковых уже и после реформы, чтобы у них, были, э, у них было право расследовать мелкие проступки это, это раз. Еще вы, наверное, знаете, что мы очень Сильно стремимся внедрить современный метод, современный метод расследования криминального блока. Это детективы, группы детективов, которые ну, уже внедрены во многих цивилизованных странах. Так что постепенно к этому будем стремиться. То есть, грубо говоря, вы хотите снять нагрузку бытовых преступлений со да, ну, не тяжелых бытовых преступлений, и отдать их просто участковым? Вы знаете, сейчас, после реформы участковых, сейчас, давайте так скажем, что есть... Моменты, когда у одного следователя там 300-400, 300-400 дел. Конечно, когда мы говорим о квалифицированном как бы такого невозможно. Так что законодательное изменение – это раз, конечно. А второе – это обязательно зарплата, и оборудование, как бы, чтобы полицейский почувствовал, что он человек и представляет закон, защищает закон, защищает правопорядок. И третье – это уже развитие в профессиональном плане. По вашему мнению, эти законы будут? Сложно проходить парламент, или ну, у вас я есть не... лоббисты, которые спрашивают? Я думаю, что вы знаете, я думаю, так ну, может быть, сложно, но самое главное, что есть у нас. Эм... Точка консолидации ⁇ это точно полиция. И я думаю, что и парламент, и общество, и все те люди, которые заинтересованы, чтобы национальная полиция Украины работала реально, занималась безопасностью, занималась как бы общественным правопорядком и чтобы там работали честные, нормальные люди полицейские. Я думаю, что мы сможем. По поводу действий полиции не могу не спросить о последнем скандале, который связан с машиной, которая ехала по всему городу. В нее вынуждены были стрелять. На каком этапе сейчас это дело, как оно развивается, что сейчас происходит? Идет следствие. Я понимаю, что вопрос очень важный. И понимаю, что это вопрос всех интересует. Конечно, публичность вопроса очень большой, но я не буду опять оригинальной, если я скажу и не скажу ничего нового, потому что идет следствие, это первый аспект и направление, которое я хочу отметить. Но второе, и я обязательно об этом должна сказать, это то, что у полицейского есть право по закону носить оружие, и чтобы когда он видит... Угрозу жизни третьего лица или полицейского, или да, гражданина, или, например, давайте скажем так, пассажиров машины как-то ну, кейс у нас связан с машиной, то он не имеет права остановить машину, которая на бешеной скорости счится по, по весь город. Это обязательно. Мы должны еще понимать, что отбеливание водителя, который реально был пьяный, сидел за рулем, а для, меня, а, а для меня, ну он сам сказал это на эфире, он mm. вышел и сказал, ну давайте там, скажем, следствие закончится, но он признался, да, отбеливание это такого водителя, это, не, это нельзя, это очень опасная игра. И второе, то пьяный водитель для меня, как главой национальной полиции, как первого полицейского, как человека, как гражданина, пьяный водитель – это преступник. Я могу сейчас отчитать мартиролог, это, если вы знаете, это список невинных жертв. И просто сказать, сколько у нас людей погибло из-за пьяных водителей. Это огромный список, если вы понимаете. Так что полицейские, конечно, имеют право охранять правопорядок и останавливать транспортные средства, которые представляют большую опасность в городе. И каждый человек, киевляне, например, жители Харькова и других городов, или там, я не знаю, так, маленьких городов, давайте, все абсолютно, они должны спать спокойно и не думать о том, что пьяные водители убивают наших Наших детей, наших родителей, просто наших соседей, наших сограждан. Это очень важно, чтобы мы осознали. Это очень важно, чтобы осознали наши партнеры, вы, журналисты общества. И мы должны всегда говорить всем абсолютно, что пьяный водитель, дорогие телезрители, преступник. Тут давайте не будем заниматься следствием в прямом эфире, да, я задам другой вопрос. Вот, очень много разговоров на тему, сколько было сделано выстрелов, куда эти выстрелы это были, вопрос как останавливали следствие, да. это? вопросы следствия, безусловно, но не вскрыли ли, по вашему мнению, вот эти события какие-то недочеты в программе подготовки сотрудников полиции? возможно, надо тщательнее посмотреть на какие-то аспекты, на аспекты приема нормативов. Вы знаете, это я вчера вещи. сказала тоже на эфир было, это важно, что мы говорим об этом. Я не буду никогда спрятаться, несмотря не на проблему или несмотря как бы на запрос общества, да? мы всегда будем говорить. О всех проблемах или о всех происшествиях, о всех фактах, которые у нас есть. Давайте скажем так, что и я сказала, что это э, лучше это всегда враг хорошего, потому что нету предела как бы совершенства. Нету предела совершенства. Так что я вам обещаю лично, я это уже обещала несколько раз, что мы будем совершенствоваться, мы будем развиваться, и профессиональная подготовка совершенно тоже, как бы предел подготовки профессионального полицейского тоже нету, вот этому тоже нету предела. Мы очень много работаем, очень много будем работать над этим, но мы должны еще не забывать, что полицейские охраняют наш город, полицейские охраняют правопорядок на улицах, полицейские реально ведут войну с криминалом, и это очень важно каждый день, каждую минуту, каждую секунду. Когда мы чувствуем себя безопасность мы должны понимать что полицейские на улицу ведут войну с криминалом. Uh, уже возвращаясь к более темам общим, да, от частного, uh, сейчас происходит, откровенно говоря, политический кризис в государстве. Чувствуете ли вы влияние этого политического кризиса, всех событий и разговоров вокруг возможных изменений в кабинете министров на правоохранительные органы, в частности, на национальную полицию? Я думаю, что полицейские поли, полицейские, видите, я думаю, что политический кризис влияет больше на политиков, потому что мы полицейские и полицейские должны быть свободны от политики. Это очень важный момент. А национальная полиция Украины будет защищать и защищает каждого человека, несмотря на политические взгляды или каких-то как бы общих настроений. Так что я думаю, что Полицейские будут занимать то место, которое им дал закон. Ну, это будет неделя очень сложная. Завтра анонсировано много массовых акций в центре города. Не только завтра, да. Плюс события 18-20 февраля, uh -huh. годовщина, тоже будут очевидны какие-то акции. Есть ли у вас какая-то информация, как они будут проходить? И много ли отжигаются ну, людей, уже большие скопления? Там, я сегодня уже официально выступила по поводу этого вместе с начальника главного управления города Киева Крещенко где я сказала, что полиция будет заниматься общественным правопорядком. Я тоже как бы мы призвали политических лидеров, которые организуют демонстрацию возле Верховной Рады, что они, они тоже как бы особой осторожностью и ответственностью отнеслись к мирным демонстрациям, чтобы не были никакие провокации. Если будет какие-то провокации и ну, как бы моменты, как бы, когда нарушается закон, конечно, полиция будет очень жестко посещать такие моменты. Ваша информация, возможны эти провокации или на сегодняшний день Мы готовы для все. нет? Мы готовы для всего. Готовы, да? И последний вопрос. Вы коснулись вопроса обеспечения сотрудников полиции. Сейчас для реформы полиции выделяются какие-то средства международными структурами. И потому что мы знаем все о проблемах финансирования Украины, опять же в свете политического. Мы кризиса. очень много работаем с ними. Вы, наверное, знаете, что у нас, например, Соединенные Штаты и Канада вы наши доноры основные, но ну, техническая помощь они предоставили очень большую. Но, к сожалению, вот пока я сейчас по точке цифр не могу сказать, потому что тоже в Штатах очень э, такой переломный, серьезный момент. У них тоже выборы. А, да, мы занимаемся, мы очень много работаем с ними. И я уверена, что часть как бы, и оборудования, и тренинга, которые важны, мы говорили о вас, о, с вами о тренингах, и переквалификация, и от Борис нових поліцейських, тому що отбор може йти не только патрульну, але й других напрямках. Я думаю, що э, наше поняття з ними і взаємодія будуть в хорошому направленні за в наше время і стекло. Я благодарю Спасибо вас за вісіда. А ми продовжимо нашу програму після невеличкої перерви в більш розширеному форматі. Будемо також говорити про реформи та про політичну кризу. Не перемикайтеся.